Всім привет! Ви на каналі Великий Равнитель, з вами Руслан. Сьогодні я вам розкажу одну ситуацію, яка у мене случилась 25 апреля 2025 року в місті Дніпро. Я звернувся в лівобережне управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради з э, питанням щодо отримання посвідчення інваліда з дитинства, так як воно було у мене втрачено і Дніпровська міська рада за відсутністю бланків. Мені знайшла в області бланк і вислала до лівобережного управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради, щоб його видати мені. Я, звісно, звернувся к Людмили Миколаївні Чепець, яка займає посаду заступником голови лівобережного управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради. Значить, вона мені видала нове посвідчення, повністю заповнене, проставлене під чаті. С одной со второй страницы. Э через время, в, в тот же день, э я купил обложку на посвечение, э вставил его в посвечение, и у меня на фотографии начала затираться печать, то есть полностью исчезать. Поначалу она была еще более-менее видна, потом она вообще исчезла. И я заметил э, педозру на недоброякисную печать, на что я обратился в Левобережное управление социального захисту населения э, к Людмилу Маккулайну Чепец и объяснил ей эту всю ситуацию. Потому что я сильно заволновался, так как, если э, печать на фотографии затирается и остается кусок на бланке, то станом э, на сегодняшний день бланк является э, підозрою на педро согласно статье 358 закону Украины. На что Людмила Миколаевна Чепец ответила мне очень агрессивно, сказала, что это всегда случается только со мной, что проблема вся во мне, я виноват в том, что недоброякисная печать стоит у меня в посвящении. Я объяснил, что ну, вы сейчас не правы, Людмила Миколаевна, и я прошу вас, как э, заступника головы Лівобережного управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради, де я отримав у вас посвідчення як особа з інвалідністю, як людина, яка має статус вимушеної переміщеної особи, приїхавши з міста Запоріжжя. І я прошу у вас, щоб ви мені в посвідченні проставили знову, печать, щоб на фотографії вона не вирізала, тому що я подозріваю недоброякісну печать. хочу, чтобы мое посвящение э, было выдано согласно всем законодательствам Украины, чтобы этот бланк э, был у меня полностью додержанным всем вымог его действенности, и чтобы у меня не было проблем, например, на пересечении границы, э, на выезд из Украины. Значит, э, она отказалась мне печать эту ставить, сказала, что я ставить ничего не буду, потому что это не в моих компетенциях. Я говорю, так вы выдали посвящение, и ваша обязанность проставить мне печать. На что я вам сейчас покажу, ребята. Вот у меня посвящение. Я до сих пор вот не могу проставить печати. На фотографии, видите, она исчезла полностью. Вот Она должна была вот так идти, но она просто исчезла. На старом, например, посвящении, которое мне выдали в городе Запорожье, печать вообще не исчезла. Вот что самое интересное, здесь она не исчезла в старом посвечении, в новом посвече она, видите, исчезла. Хотя Днепровская э, миска Днепровская мискарада, куда я свернулся с проблемой в том, что в посвечении исчезла кусочек печати на фотографии, и я являю, ну, подозреваю, как бы в на пидробку. Я им объяснил, что я хочу, чтобы мне проставили снова печать, но Левобережное управление социально-законственного населения Днепровской Минской Рады видмовляется поставить печать второй раз на самом посвящении. На что э, я боюсь, что могут меня э, где-то задержать э, и э, повесить статью, 100, статью 358 За підробку документів підозру. І, виходить, я не потім потом нічим доказати, що ну, Лівобережне управління соціального захисту видало мені це посвідчення. Я пытаюсь как угодно искать ситуації, щоб посвідчення було е, повноцінно діючим. Но Левобережное управление социального захисту население Дибровской мирской рады відмовляется проставить снова печать, мотивируя тем, что мне посвящение выдали. Второй раз они ничего там выписывать они не будут, потому что это не в их компетенции. И сказали, чтобы я хотел уже так, как есть. Ну и ждал новое посвечение уже в пенсионном фонде которые мне выдадут только ближе к черню, липню, так как э, с черня меня переведут в пенсионный фонд, а в липне я только смогу получить новую пластиковую пенсионную пенсионное удостоверение. То есть оно уже будет так же самое иметь э, такое ну, действующее, э, скажем так, э, действие, как и в э, посвящении у особы, как инвалида с детинством. Значит, Сейчас, что у нас в данной ситуации? Какие действия предпринимать? Значит, я подал заявление на урядовую горячую линию с фактом на то, что у меня по свечении кусок печати, да, и прошу, чтобы мне проставили снова печать по свечении. Зараз урядовую горячая линия разбирается в этой ситуации, и я надеюсь, что в скором времени ситуация будет решена. И я связался с отделом полиции, где мне сообщили о том, что по свечению на сегодняшний день является 10 ну, то есть действующим, так как она в базе есть, она есть в е в Централизованном банке испытаний по за инвалидностью и дальше по я могу пользоваться, но сказали, что в любом случае надо будет, чтобы Левобережное управление социального захоста населения Днепровской Минской Рады все одно вам проставило печать, чтобы посвящение являлось полноценно действующим бланком, так как бланк является на подозру в подробке сгидно статьи 358 закона Украины о подробке документов, державных сразки и подробку штанги. Вот. Пока следствие идет, будем разбираться. Я пока жду ответ сейчас от Урядовой горячей линии, от Днепровской Минской Рады. Я буду стараться подавать завернение в вышестоящие органы. Надо буду звертаться в Верховной суд. Ну, пока что будем отстаивать свои права. Я вам рассказал вот сейчас ситуацию. То, что Людмила Миколаевна ЧПЦ ответила мне агрессивно, не, не захотела мне заполнять это посвящение. Я сейчас вот на сегодняшний день перехожу в пенсионный фонд э, по трудовой пенсии, по инвалидности, так как у меня есть стаж один рик. Я надеюсь, что пока будем разбираться с левобрежным управлением социального заказа в населенном вместо Днепра, э, я думаю, что мне пенсионный фонд выдаст новое посвящение. Оно будет уже картонное, но будет как пластик. Э, и я так думаю, что ну, левобережное управление социального захиста населения я привлеку к ответственности за то, что они вот, не выполняют полноценно свою работу. Так как они мне выдали посвящение, оно вот в таком ужасном состоянии. Вот, ну, опять я вам покажу, вот видите, ну, как можно пользоваться посвящением, когда на самой фотографии нет этой кусочка печати. И когда я попросил просто, чтобы мне его продлили, ну, именно само не продлили, а вставили, саму печать э, проставили, на что я утримал отказ. Я утримал агрессию от них, я утримал их недовольное поведение. Я вот подозреваю только в том, что э, недовольное поведение у них только может быть в том случае, из-за того, что я на них подал жалобу о том, что э, я не могу уже полгода получить посвящение особой за инвалидностью. Так как э, мне выдали темчасовую довитку, на протяжении какого-то времени я пользовался льготами по этой довитке, но полноценно я ими пользоваться не мог, у корзалезной квитки я купить не смог, ничего я решить толку я не смог, и, соответственно, меня направили э, сейчас на урядовую горячую линию, подать зверниня, сейчас разбираться в этом всем Киев. Я надеюсь, что мне проставят сюда печать снова проставят эту печать или, я не знаю, выдадут опять же довидку я останусь опять же без бланка ну, соответственно, старое посвящение я буду все равно пользоваться потому что по-другому, ну, никак это не назовешь ситуацию ну, пока что будем разбираться вот, дальнейших моих выпусков ждите я буду вас оповещать о ситуации всех изменений которых будут происходить э, по данному факту всем спасибо за внимание всем до новых встреч всем пока